боязнь остаться вовсе одному, особенно в ночное лихолетие, пусть даже в собственном насиженном дому, как будто кем-то замурован в склепе. О, да, конечно, ухмыльнется скептик, особенно нетрезвому и море до колен. А сам до рукомойника не добирает с кепкой, пигмей и неуч посреди коллег. Оправдан страх зажатого в тиски, лишение помощи от квелого рассудка. Необъяснимое томление от тоски, особенно в несолнечное время суток. Страх одиночества не раз толкал в петлю, и карцером пугают непокорных. Я верующий, потому стерплю и разминусь в молитве с тяжкой скорбью. Никто и никогда не был один, вокруг незримы ангелы и бесы. На раны Бог накладывает бинт, и горькие рыдания обратятся в песню. Святые праотцы скитались по горам, в пещерах мыкались, не бывшие одиноки. Смотри, Давид, когда псалтырь собрал, я в одиночестве верстал открытым оком. Святое братство из живых сердец присутствует, когда ты в одиночке, и ощущаешь их, а не с тобой здесь, дела забросив, притекают срочно. С Христом прилюдно мы наедине, размашисто пишу Ему признание. И в нищете совсем не обеднеть, за кем вместе с деревом и слазим. И никогда для верующих нет понятия остаться одиноким. Вдова ли, сироты или лежащий дед, к ним одиночество не вхоже даже сбоку. 16 августа 2008 года.